Доброго всем! Знакомимся с клубничным уксусом. В клубничный сезон все вспоминают об этом символе десертов. В ее честь называют города и проводят спортивные турниры. Но это лакомство может придать и овощным и мясным блюдам незабываемый вкус и аромат. Клубничный уксус, минимум ингредиентов и масса вкуса для ваших творений. Потребуется лишь клубника, винный белый уксус и немного специй. Уксус лучше именно винный и именно белый. Обычный уксус, создан химически и имеет резкий вкус и запах. В отличие от винного, которому клубника не просто придаст вкус, а и значительно изменит его в свою пользу. Клубнику нужно выбрать именно наиболее ароматную. Сахарность в данном случае играет второе дело. Из специй горошины белого или черного перца, мята или мелиса для гармонии, хотя они и не обязательны. Клубнику будем очищать, разрезать и сразу складывать в банку для настаивания. То есть подойдет любая банка объемом около литра куда мы и будем нарезать клубнику. Клубнику нарезаем на четвертинки или мелкую пополам. Хвостики само собой отрываем. Уложили клубнику, добавляем листики мяты или мелисы. Перец предварительно раздавим. Это можно сделать двумя ложками. В одну положили горошины, в другой слегка придавили. У нас белый перец, он ароматный, но менее острый, чем черный. Затем добавляем уксус, пол литра на 250 грамм клубники. Затем закрываем крышкой и будем настаивать 2 трое суток в прохладном месте или в холодильнике. Достали из холодильника через трое суток. Теперь нам необходимо отжать сок, еще оставшийся в клубнике. Для этого пропустим наш настой с клубника через 2-3 слоя марли. Потом ложкой разомнем клубнику в однородную массу. Это несложно будет сделать, она очень мягкая. И отожмем сок из нее. Насколько сможем, но без фанатизма. Нужен только сок, а не паста из клубники. И мы почти закончили. Теперь нужно разлить наш уксус по бутылочкам. Прекрасный цвет. Концентрат клубники и лето. Хранить уксус можно в любом месте без солнечных лучей в плотно закрытой бутылочке тогда он дольше будет сохранять цвет. Или в холодильнике, тогда цвет будет сохраняться еще дольше. На вкус он как винный уксус, но с ощутимым привкусом клубники. Если клубника была очень сладкой, будет даже сладость. А по аромату вы точно не ошибетесь. Даже если забудете сделать наклейку, это точно клубничный уксус. Для салатов или к мясу просто бомба. Аромат лета будет у вас весь год, разлитый по бутылочкам. Кстати, если подержать годы более, его запах и вкус станут благороднее, более изысканнее. Поэтому делайте сразу много и каждый год. А мы будем ждать вас на других видеорецептах. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!